Добрый день, друзья. Машинка HR HV70 BP 12758 на 7 килограмм. Случилась вот какая беда. Для начала у меня начала стучать машинка. Я, соответственно, вызвал на диагностику эксперта, который пришел, оценил работу в 13 тысяч, 5 тысяч его вызов и 8 тысяч амортизаторы. Честно говоря, я удивился. Забил в интернете в Озон аналогичные амортизаторы, исключительно вот по этой маркировке стиральной машины. Значит, мне максимальная цена вышла за оригинальные 300 амортизаторы, да? То есть там было 8, здесь 3. Я их купил, сам разобрал машинку. Значит, снимается верхний кожух, далее снимается задняя стеночка. Все это разбалчивается без проблем. Снимается вот эта вот часть. Так. И потихонечку отбалчивается вот сверху вот эта вот панелька. Она снимается. Потом снимается вот эта вот передняя часть двери. Это все делается буквально в течение 15 минут. И, значит, вручную сам поменял эти амортизаторы. Пришлось немножко помучиться. Там есть определенные штыри с, значит, ограничителями. Эти ограничители мне приходилось подталкивать, чтобы снять эти штыри. Ну, в конечном итоге амортизаторы поменял, поставил машинку, все заработало. Она перестала бить, стучать, но появилась ошибка Е1. Ошибка Е1 означает, что нет слива в машинке. Соответственно, вода не уходила. Машинка выдавала ошибку и останавливалась. Так я прождал 2 дня, вручную сливал вот через этот краник, пытаясь разобраться, в чем причина. Может быть, я задел какой-то шланчик, краник или же проводок, приведший к поломке насоса. Но что я заметил, то есть на тот период, когда машинка вставала на слив, у меня был такой небольшой, но характерный гул. При этом насос не работал. Соответственно, на насос подавалось напряжение, что-то там происходило. Соответственно, не крутился пропеллер. Вот. И в этом случае у меня возникла идея. Может быть, на сухую попробовать запустить этот насос, может, там что-то заклинило. И вы не поверите. Я просто-напросто открутил вот эту вот этот фильтр. И значит, что я сделал? Я взял на сухую, запустил машинку. И у меня вот этот характерный гул, он присутствовал. Но я подтолкнул пропеллеры обычной палочкой. И у меня насос заработал. То есть, какой делается вывод? В данном случае насос, а точнее его пропеллер, может глючить. Он может просто запереть и не работать. В этом случае, если ему помочь, он запускается, все нормально, машинка работает. То есть куча сэкономленных средств. До этого эксперт мне сказал, что нужно диагностировать плату, отвозить ее в специальный сервис. Это стоит бешеных денег, времени. А по факту получилось так, что насос просто был рабочий. Ему нужно было помочь. Ну вот, собственно говоря, все. Друзья, не теряйте чувство уверенности в себе. Пытайтесь разобраться. Все получится. Сэкономите кучу денег. Научитесь, наберетесь опыта. Это полезно. Всего доброго.